На Московской набережной столицы отметят День военно-морского флота. Праздник традиционно справляют в последнее воскресенье июля. В этом году оно выпало на 28 число. Гостей праздника будет встречать военный оркестр Управления Росгвардии по Чувашской республике. Знаменные группы кадетской школы имени Кочетова внесут флаги военно-морского флота. В память о погибших моряках на воду спустят траурный венок. В завершении мероприятия выступят творческие коллективы города.